Лечение народными средствами с бананом можно начинать при появлении первых симптомов заболевания, чтобы не допустить его развития. Банан гораздо полезнее употреблять в сочетании с другими продуктами, которые способны усилить его действие. Мы предлагаем вам наиболее распространенные и эффективные народные рецепты для лечения кашля. Первый рецепт. Вам понадобится 1 спелый банан, 1 чайная ложка натурального меда. Банан очистите от кожицы и разомните до состояния кашицы с помощью блендера или обычной столовой вилки. В банановую пасту добавьте мед и тщательно перемешайте. Поставьте смесь на водяную баню на 5-10 минут. Основной признак готового к употреблению лекарства – это темно-золотистый оттенок. Готовя это средство по рецепту, не верьте слухам о потере медом полезных свойств при нагревании. Доказано, что при сочетании этих компонентов все необходимые вещества остаются в смеси. Второй рецепт. Вам понадобится 1 спелый банан, 2 чайные ложки натурального меда, 2 столовые ложки очищенной воды. Мякоть банана измельчите и залейте водой. Полученную смесь поставьте томить на слабый огонь. Через 10 минут массу снимите с огня и добавьте мед. Как показывает практика, бананово-медовая смесь избавляет от сухого и влажного кашля, а также от першения в горле всего за 2 дня. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.